Добрый день на канале БТБ Новости, спасибо, что смотрите нас. По факту убийства городского головы Кременчуга Олега Бабаева, милиция открыла уголовное производство по статье ⁇ Умышленное убийство ⁇ Продолжается следственно-оперативное действие. В связи с убийством Олега Бабаева в Полтавской и соседних областях объявлен план перехват Сирена. О подробностях трагедии телеканалу БТБ рассказал советник министра внутренних дел Антон Геращенко. В Кременчуге неизвестными был убит мэр Кременчуга Олег Бабаев. Они расстреляли его с оружия оглушителем, когда он остановился на своей машине на одной из города. Вот полученное хранение, он скончался на месте. Милиция объявила план перехват сирена, и мы просим всех жителей Кремичуга, которые могли стать случайными свидетелями данного происшествия, всех автолюбителей, которые могли проезжать в это время там, предоставить информацию о, о, о их его убийцах. Олег Бабаев родился 21 октября 1965 года в городе Курск Российской Федерации. С 1999 года депутат Кременчукского городского совета. Женат, воспитывал двух дочерей. Мастер спорта под дзюдо был президентом Полтавского футбольного клуба «Ворскла». С ноября 2010 года городской голова Кременчуга в связи с убийством мэра в городе объявлен трехдневный траур. До перевыбора в обязанности городского головы Кременчуга будет исполнять первый заместитель Виктор Калашник. Об этом сообщил секретарь горсовета Василий Ивко. По его словам, выборы нового мэра Кременчуга, возможно, будут проводиться вместе с парламентскими осенью. Городской голова Львова Андрей Садовой не знает причин обстрела его дома и заявляет, что у него нет ни с кем личных конфликтов и угроз в последнее время он не получал. Также Андрей Садовой говорит, что опасается рецидива и волнуется за семью. Напомню, ночью дом городского головы Львова Андрея Садового был обстрелян из гранатомета. Никто не пострадал, поскольку на выходные городской голова с семьей уехал в Карпаты. Снаряд попал в угол здания, повреждена кровля, балка и четыре секции окон на третьем этаже. Неподалеку от дома был найден противотанковый гранатомет «Муха». На месте уже поработала следственная оперативная группа милиции. Открыто уголовное производство. МВД СБУ изучает возможность квалификации расстрела городского головы Кременчуга Олега Бабаева и обстрел дома городского головы Львова Андрея Садового не как покушение на убийство, а как теракт. Об этом сообщил советник главы МВД Антон Геращенко. Фактов о том, что покушения на двух мэров крупных городов Украины были спланированы и синхронно организованы, пока нет. Скорее всего, эти преступления никак не связаны между собой. Он подчеркнул, что расследование данных преступлений поставлены на особый контроль министра внутренних дел Арсеном Аваковым. И к теме военных действий на востоке Украины за сутки в зоне силовой операции погибли четверо украинских военных и 20 ранены. По словам спикера информцентра СНБУ Андрея Лысенко, террористы 23 раза обстреляли позиции бойцов АТО. В частности, из артиллерии дважды позиции близ червонопротизанской Дубровки, из минометов возле Новоазовска. Также боевики три раза открывали огонь из града по территории аэропорта в Луганске, который контролируют украинские силовики. Отмечена активность диверсионно-разведывательных групп террористов близ населенного пункта Попасная. Силы АТО приняли. Силы меры по их поиску и обезвреживанию. Силы антитеррористической операции продолжают плановое наступление на захваченные боевиками территории Украины. Подразделения вооруженных сил Украины уже подошли и заняли позиции на окраинах города Горловка, Донецкой области. После его освобождения открывается прямой путь к столице Донбасса, городу Донецк. Напомню, за неделю украинские военные освободили от банд формирования уже 10 населенных пунктов. Среди отбитых у боевиков в Луганской области города Попасная, Лисичанск, Рубежная, Первомайск, поселки Юбилейный и Георгиевка, а также города Дзержинск, Солидар, села Карловка и Нетайлова в Донецкой области. В Луганске в результате вооруженных столкновений за сутки погибли 9 мирных жителей и 41 ранен. Согласно информации, есть жертвы из-за разрыва снаряда недалеко от бомбоубежища, расположенного в одной из городских школ. Под обстрел попали Артемовский, Жовтневы, Каменобродский и Ленинский районы. В результате этого повреждено около 20 жилых домов. Также террористы разрушили базовую подстанцию, из-за чего область полностью отключена от единой энергосистемы Украины. В Донецке продолжаются бои близ аэропорта. Взрывы в этом районе, как и во всем городе, были слышны на протяжении ночи. Одна девушка получила ранение в результате взрыва снаряда. Местные власти пытаются договориться с боевиками, чтобы те позволили сделать зеленый коридор для ремонтных бригад. Однако пока результатов нет. Террористы продолжают обстрел, дабы не допустить украинских военных в Донецк. Два пограничника погибли на востоке страны в результате боевых действий. Об этом сообщает Госпогранслужба Украины. Террористы осуществили пять артиллерийских и танковых обстрелов позиций военнослужащих на границе Донецкой и Луганской областей. Прицельный огонь велся преимущественно с российской территории, подчеркивает ведомство. В то же время в результате артобстрела пограничного пункта Должанский десятерых силовиков госпитализировали в больнице на территории Российской Федерации. Россия продолжает наращивать свои войска на границе с Украиной. Сейчас на рубеже уже более 15 тысяч военнослужащих. Об этом сообщил посол США в НАТО Дэвид Фев. Такое количество солдат превышает предыдущие показатели, о которых заявлял Пентагон. Ранее представители Соединенных Штатов говорили о 12 тысячах российских военных в приграничных с Украиной регионах. ЕС обнародовал новый список санкций. Брюссель применил ограничения к высоким должностным лицам России, членам Совбеза Федерации, руководителям ФСБ, службы внешней разведки, президенту Чечни Рамзану Кадырову, а также к лидерам террористов на Донбассе. В этот перечень включены и сами пророссийские террористические организации. Также среди фигурантов списка 9 крымских компаний. Севастопольские, Керченские морские торговые порты, Массандра, Магарач, завод шампанских вин «Новый свет» и другие. В целом речь идет о 15 лицах и 18 компаниях, которых затронет замораживание активов запрет на выдачу виз. Таким образом, количество людей, которые попадают под ограничение Брюсселя в связи с ситуацией в Украине увеличивается до 87, а количество компаний до 20. Вашингтон обвинил Путина в трагедии Боинга. Об этом заявил официальный представитель Белого дома Джошуа Эрнест. По его словам, Соединенные Штаты уже знают, что самолет был сбит с ракетой, запущенной с земли в районе Донбасса, который контролируется террористами. Украинское ПВО в это время там не работало. Именно поэтому США пришли к выводу, что Путин и россияне виновны в этой трагедии. Последний самолет со станками жертв авиакатастрофы малазийского Боинг на востоке Украины вылетел из аэропорта Харькова в Нидерланды. На его борту находятся 19 контейнеров со останками погибших, об этом сообщил представитель городских властей. Ранее Министерство регионального развития, строительства ЖКГ Украины сообщило, что специалисты из Нидерландов завершили работы в Украине по осмотру тел погибших. Между тем, поиски останков на месте крушения Боинга продолжаются, в частности найдены документы, которые помогут установить личности некоторых погибших. Похищенный боевиками журналист Антон Скиба на свободе. Об этом телеканалу БТБ сообщил эксперт Института массовой информации Ирина Земляна. Напомню, во вторник украинский журналист американской телекомпании CNN пропал на востоке Украины. Его похитили из гостиницы террориста, когда он вернулся с места крушения Боинга-777. Он сейчас свободен, находится с родителями. У него все нормально. Насколько может быть нормально для человека, который был в плену четверо суток. В России все больше людей выступают против политики Путина, нередкостью стали одиночные пикеты. Выйти на площадь и поддержать Украину решила и российский журналист Анастасия Фазулина. Об этом она рассказала в эксклюзивном интервью телеканалу БТБ. Я прекрасно понимаю, что сейчас... Вот, ну... Или, допустим там да вообще в принципе на украине считают люди что в россии вообще почти никого не осталось да а, кто бы был против путина кто бы мог высказать свою позицию я подумала что я могу выйти потому что ну это моя гражданская позиция чтобы показать всем что есть такие люди как я ну и таким образом может быть подтолкнуть других людей ну своих сограждан да а, тоже выходить потому что это не страшно в принципе ну вот то есть я не думаю, что это страшно, и я считаю, что нужно говорить о том, что тебя волнует. Иначе ничего никогда не изменится. Для меня принципиально важно, чтобы у людей Россия ассоциировалась не с Путиным, которого сейчас весь цивилизованный мир считает террориста номер один, да, вот, а просто с какими, ну, с людьми, да, с гражданами, у которых есть свое мнение. Потому что, знаете, ну, свергнуть режим – это довольно сложно, и мы не можем этого сделать сейчас. По крайней мере, мы можем заявить о своей позиции. У меня в основном такие знакомые, которые разделяют мою ну, точку зрения. Как-то так сложилось. То есть. и в этой связи люди прекрасно понимают, ну, то есть, мои друзья, что происходит на самом деле, что все это как бы для Путина, грубо говоря, вот его окружение. А проблема в том сейчас в России в том, что люди не верят, что если ты будешь что-то делать, ну там вот выходить на массовые акции, -то... ну то есть, во-первых, они не верят, что будут какие-то массовые акции протеста, да, а то что если они не выйдут, ничего не изменится, и это все бессмысленно. Очень многие э, считают, что нужно ждать какого-то момента, там допустим какого-то суперэкономического кризиса, да, когда у людей будет запрос ну, потребность выйти, да, ну, общества, э, на протест, можно так сказать. В аэропорту Борисполь состоялась акция «Путин-убийца». Несколько десятков активистов встречали российские рейсы с плакатами и лозунгами, выражая общественный протест против политики президента Российской Федерации. Побывала там и а наш корреспондент Ярослава Кофтун. Инициативная группа на протяжении всего дня встречает авиарейсы из России. На плакатах нелестные лозунги в адрес российского лидера – террорист и убийца. Активисты утверждают, простым россиянам не испытывают вражды, но категорически против политики российского государства. Мы хотим выразить свою позицию касательно одного человека – Путина, которого мы считаем террористом номер один. Это человек, который развязал войну в Украине, из-за которого умирают обычные люди, как из Украины, так из России. С этой целью мы сегодня пришли встретить россиян, российские рейсы, которые будут прибывать, чтобы показать, что к ним мы относимся позитивно. Мы считаем их дружным народом, но к их президенту мы настроены очень негативно. Постепенно к активистам присоединяется все больше единомышленников. Говорят, хотят показать россиянам истинную ситуацию в Украине. Не так, как ее показывает московская пропаганда. Я, в первую очередь, я в первую очередь пришел сюда, чтобы объяснить людям, которые прилетят, что Киселев ⁇ это не человек. Я не считаю его человеком. Это андроид, подключенный к Путину, который врет. Я хочу, чтобы эти люди услышали, что Киселев врет, увидели Киев, каким он есть сейчас. Киев, Среди пассажиров из Санкт-Петербурга нашлись люди, которых акция не оставила равнодушными. Между активистами и гостями из России завязалась оживленная дискуссия. Мы в России, вот я вам, ну как бы, да, я очень много знаю про Украину. Смотрим и действительно переживаем и думали, лететь или не лететь. Приняли решение лететь, потому что верим, что, во-первых, это. Этот бардак скоро прекратится с обоих сторон. Найти общий язык удалось практически сразу. Ведь представители обоих братских народов сходятся в одном. Мир на родной земле превыше всего. Ярослава Ковтун, Даниил Городецкий, БТБ. И только один человек это не понимает и устраивает военные действия. Спасибо вам, чтобы вы были с нами и до встречи в 19.00.